Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Петр Васильев. Здравствуйте. Сегодня мы вещаем с площадки третьего федерального форума «Цифровой алмаз» квартала труда. Сам форум проходит, как я уже отметил, в третий раз. В этом году соберет он более 2000 участников из 70 стран. И для начала о том, что такое форум, мы поговорим с министром инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия Василием Ефимовым. Василий Васильевич, добрый день. Рад видеть вас в нашей студии. Давайте с самого начала. Форум в этом году, 2000 участников, порядка 70 регионов нашей страны принимают в нем участие. Знаю, что масштабные инвестиции привлечены в этом году. Давайте о них. Ну, действительно, форум у нас масштабируется. На самом деле у нас более 2000 участников. Более 2 уже. Да, у нас даже вот есть опасения, то, что будут некое столпотворение, но мы все это, вопросы организаторы блестяще с ними справляются. А форум для нас очень значимый, формат несколько другой. У нас большее количество партнеров, очень большую активность проявляет корпоративный сектор, которому интересно работать вместе с республикой. У нас в этом году титульный партнер – это Сбербанк. Со Сбербанком мы, начиная с прошлого года, с 9 ноября, когда открыли школу 21, с участием Германа Владимировича Грефа, с участием Александра Сергеевича Николаева, оттуда у нас пошло вот динамическое какое-то развитие, потому что Сбербанк стал нашим партнером в цифровой трансформации всего нашего региона. И помимо того, что вот мы делаем такие большие проекты, у нас также есть чуть поменьше, но немаловажные. Например, вот мы открыли с ними лабораторию искусственного интеллекта, и лаборатория, она вот поможет бизнесу, она поможет населению, также улучшит качество госуправления. И будет реализовано очень много проектов в рамках этой лаборатории. У нас она создана совместно с Северо-Восточным федеральным университетом, Сбербанком и правительством Республики Саха-Якутия. Поэтому у нас очень много инициатив, различных проектов, которые, наверное, нужно отдельное эфирное время для того, чтобы рассказать, что делает Сбер в нашем регионе. Вот. Соответственно, также у нас есть партнеры, это Алроса и Ростелеком, которые тоже работают с нами давно. Ростелеком всем известная компания, крупнейшая в России, которая всегда вот содействует в развитии инфокоммуникационных технологий. Но помимо этого также вот Ростелеком зашел вот на рынок каких-то цифровых услуг. Скоро об этом все население как бы узнает. все знают Винк, например, да? Многие все пользуются Винком, там, да. И Ростелеком, конечно, самое главное — это связь, которые помогают нам, населению Республики Саха-Якутия, получать доступ в интернет, и, соответственно, пользоваться вот всеми сервисами, которые через интернет можно получать. А компания «Алроса», я об этом до этого также вот рассказывал, когда еще был руководителем венчурной компании Фонда развития инноваций. Расскажу еще раз, потому что это действительно проект для нас прорывной. Потому что мы несколько поменяли формат взаимодействия с крупным бизнесом, с недропользователями. Мне кажется, вообще даже вот впервые в Российской Федерации случилось такое партнерство, да, когда вот крупная компания пожертвовала, Алроса, 100 миллионов рублей Фонда развития инноваций на развитие инновационной экосистемы, и также вот на эти деньги наши резиденты IT-парка разрабатывают программное обеспечение, какие-то решения для алмаздобывающей отрасли в целом. Компания «Алроса» — это крупнейшая наша компания, да, это более 34 тысяч работников и очень много различных направлений. Там не только вот добыча алмазов, да, но и также есть социальные направления, где наши бизнесы им помогают, но также вот авиакомпания «Алроса», да, и мы уже вот разработали, внедрили 3 решения для компании, и у нас также порядка вот 7 проектов в этом году будут реализованы и внедрены. И самое главное здесь посыл в том, что вот наш бизнес, местный бизнес, наши технологические предприниматели могут иметь доступ к задачам «Алроса» в рамках их цифровой трансформации. И, собственно, те решения, которые внедрены будут в «Алроса», они могут быть масштабированы на любые другие компании. Поэтому это вот как раз-таки вопрос удочка или рыба. Да? Здесь, безусловно, удочка, которая вот приведет к очень хорошей рыбалке.
Вот мы сейчас с вами обсудили крупные компании, корпорации. Одна из тем цифрового алмаза, одна из площадок форума, это гласит корпорации, стартапы, как их подружить. Вот мне стало интересно, Василий Васильевич, неужели в 2024 году корпорации и стартапы нужно соединять между собой? Это же вещи, которые как будто бы взаимосвязаны. Ну, не совсем. В 2024 году как бы, мы обязаны это делать на самом деле. Мы это делали раньше, но тогда Вот я об этом же, да. была другая экономическая ситуация. На самом деле вот санкции там, и так далее, это действительно где-то у нас есть там с этим проблемы, но для местного бизнеса, российского бизнеса, это огромные возможности. Сейчас появились очень крупные компании, такие, например, вот Positive Technologies, их капитализация, ну, Infobes, они тоже, кстати, участники сегодняшнего форума, их капитализация после IPO сейчас более 200 миллиардов рублей. Вот. А все почему? Потому что как бы сейчас востребованы отечественные решения. Вот. И, соответственно, появился большой спрос от этого бизнеса. Но это вот крупный бизнес. Они как бы всегда были крупнее, чем вот наши ребята, которые вот только начинают, там только встают на свои, так скажем, ноги, и бизнес-модель у них вот только-только вот более четко сформулировалось. Но и сейчас вот очень важно как раз-таки вот корпоративный сектор, он несколько другой, да, я потому что работал всю свою практически профессиональную карьеру вот, да, в корпоративном секторе, государственный, частный там, и так далее, там совсем другой язык, другая культура корпоративная. У стартапов, с которыми я работаю вот, с 2017 года, тоже другая культура, совсем другие подходы. Поэтому здесь вот Фонд развития инноваций, как основной флагманский институт развития в части вот, работы с недропользователями, он, можно сказать, ну, если по-простому, как переводчик, там, да, как некий посредник, который понимает, что требуется корпоративному сектору, какой у него подход, и, собственно, знает, как подходит к вопросам стартапа, потому что это ну, наша ежедневная работа. Вот, и поэтому мы являемся вот таким посредником. И это действительно очень эффективная схема взаимодействия, да, потому что без институтов развития такая коммуникация сложиться не может. То есть здесь, получается, главное помочь и той стране, и другой стране найти точки соприкосновения. Да, вот самая главная задача, чтобы корпоративный сектор поверил в наши стартапы, а это очень сложно, да, потому что сперва вот надо поверить, а потом нужно довериться им. Вот. И вот это то, что вот мы пытаемся культивировать, потому что бытует, ну, как мнение, там, да, то, что ну, в регионах нет стартапов, там, меньше талантов и так далее. На самом деле талантов очень много, да, и людей, которые могут делать конкретные решения, потому что мы их знаем, и они вот в IT-парке этим занимаются. И они решают такие проблемы, которые могут поконкурировать и с более крупными организациями. Ну, тем более практики у нас уже есть. Я думаю, что о них мы тоже поговорим в течение Конечно, всего форума. да. Василий Васильевич, в третий раз, как я уже сказал, проходит цифровой алмаз. Ну, на мой скромный взгляд, наверное, одна его из главных преимуществ в том, что он приносит большие инвестиции. Вы сами тоже об этом сказали, что форум в первую очередь и про деньги. Но здесь главное же еще и межрегиональное сотрудничество. Как я сказал, 70 разных регионов нашей страны, есть и зарубежные партнеры. Какие направления, какой фронт работ в этом году? Ну, на самом деле, вот цифровой алмаз — это некая вот коммуникационная площадка, да, то есть мы не делаем форум ради форума, это не просто вот мероприятие, ну, где мы вот что-то там показываем, на самом деле нет. Здесь, если посмотреть вот на нашу программу, да, которую вам расскажут следующие спикеры более подробно, это все стратегические направления. Абсолютно все стратегические направления, которые, ну, не все охватывают стратегический указ о развитии креативной экономики, который Арсений Сергеевич подписал 27 апреля этого года, да, но большинство этих направлений. И, соответственно, на этой площадке мы декларируем Арсению Сергеевичу, всей стране, там, да, вот наши партнеры, которые к нам приехали, которые будут нам помогать при реализации, в том числе нашего стратегического указа о развитии креативной экономики. Вот. И те партнеры, которые к нам приехали, нашли время, а сейчас на самом деле к концу года, ну, все вот организаторы подобных форумов понимают, что очень много различных... Горячее время, в общем. Да, очень горячее время там, да, но тем не менее вот партнеры, которые к нам приехали, мы их очень ценим. Вот, и действительно вот межрегиональное сотрудничество сейчас очень, это важное направление. Почему? Потому что, ну, я был вот на форуме «Инфотех», в Тюмени, вот, буквально пару недель назад, вот, и там вот пришло вот это понимание, да, то, что форумов по цифре очень много.
Очень много. И сейчас вот Минцифры, какой посыл, кстати, вот Минцифры это является нашим основным организатором, вот заказчиком всего этого, да, и форумы на самом деле вот благодаря инициативе Минцифры РФ проводятся. И там вот, как я вот заметил, да, то, что мы по форумам ездим, мы между собой много общаемся, да, но чего-то не хватает там, да, и вот это чего-то, это на самом деле вот как раз-таки взаимодействие. А когда вот мы, например, просто говорим о том, то, что мы будем там, ну, подписали соглашение о том, что мы будем совместно работать, да, это не всегда приводит вот к этому сотрудничеству. И как раз-таки вот цифровой алмаз в этом году, он призван со всеми договариваться. Потому что вот, например, мы должны выстраивать, на мой взгляд, ну, по нашему блоку Министерства инноваций мы точно будем выстраивать торгово-экономические взаимоотношения с другими субъектами Российской Федерации, особенно Дальневосточный федеральный округ. Вот, потому что у них есть решения, которые мы можем внедрить у себя, и у нас, безусловно, есть решения, которые мы можем внедрить там. Это и в цифре, это и в креативной экономике в целом. Вот. Ну, у нас вообще на самом деле есть много чего предложить и другим странам. Чем поделиться. Вот да? была вот бизнес-миссия, ну, точнее нет, не бизнес-миссия, а предстоит бизнес-миссия в Беларусь, а до этого был вот официальный визит Арсения Сергеевича с делегацией в Республику Беларусь. И это была очень важная и продуктивная поездка, потому что там удалось увидеть ту потребность, которая есть в Беларуси, относительно вот наших решений. То есть такие проекты, как «Экстра Синема», например, они, кстати, недавно вот вернулись с кинофестиваля. Вот, я уверен, что это закончится, все, ну, приведет к определенной сделке. Вот, потому что проект «Экстра Синема», если вы помните, он призван, ну, как... Кино в малые села. Кино, да, малые населенные пункты. Вот. И эти малые населенные пункты, они есть и в России, они есть и в Беларуси. Вот. Поэтому у нас действительно есть вот решения технологические, которые вот мы можем масштабировать вот за пределы республики. И поэтому вот это межрегиональное сотрудничество, это на самом деле ключ. Потому что мы здесь вот пригласили субъекты Дальневосточного федерального округа тоже, да, и вот намерены договариваться. Ну, на самом деле мы даже и на форуме в Тюмени с Сахалинской областью договорились, что мы будем уже работать именно в торгово-экономических отношениях. Вот. Василий Васильевич, в заключение хочу спросить про те самые молодые таланты, про которые вы сказали. Те, кто сегодня у нас находится в квартале труда, в IT-кубах различных. Стартап-экспедиция у нас ожидается, я так, насколько понимаю. Давайте про нее тоже поговорим. Уделим ей пару внимания. В чем ее суть? Если у нас есть время, я расскажу с самого начала. Там, сколько Давайте. у нас еще эфирного времени? У нас буквально 4 минуты. 4 минуты, Да. Нормально. Я Ну думаю, и просто успеем. нам еще нужно спешить к официальному старту. Да, стартап-экспедиция у нас началась еще в 2019 году. Мы тогда вот вместе с нашими партнерами объездили все столицы Дальневосточного федерального округа. Вот, и мы собрали пул экспертов. Мы делились нашим опытом, что мы сделали, как мы видим развитие инновационной экосистемы. Но самое главное, вот мы искали стартапы. Мы хотели показать то, что стартапы есть везде. Вот. И действительно мы были правы, потому что мы таланты нашли и стартапы потенциально коммерциализируемые, да, в каждом субъекте. Вот. Надо просто с ними работать, да, надо в них поверить и нужно их развивать. Вот. И, соответственно, 2019 год это было для нас некое, как говорится, тестирование гипотезы, которое, ну, прошло успешно. Вот. Потом после этого наступили вот ковидные времена, и тогда вот мы как раз-таки соприкоснулись с корпоративным сектором. Мы просто поняли то, что физически летать уже мы не можем, ну, как бы, как и многие в то время, и мы решили перейти в онлайн. И когда ты понимаешь, что переход в онлайн – это все-таки масштабирование, да, вот, и, соответственно, мы масштабировали на все субъекты Российской Федерации. Тогда вот у нас было 3 партнера, с которыми отработали, в том числе, кстати, Алроса. Вот, тогда у нас был первый контакт, когда нам компания дала свои задачи. Вот, я помню, тогда было из 54 мы могли вот взять только 4. Вот, и, собственно, под эти 4 задачи мы искали вот наши решения. Вот. И тогда вот мы начали понимать, что требует от нас корпоративный сектор. Там, да? И мы начали поднимать наши вот все базы данных по стартапам, да, по Дальнему Восточному федеральному округу, ну и в целом по стране, потому что мы не ограничились уже регионально. Вот. И набрали очень большой опыт. Вот. И постепенно как бы вот стартап-экспедиция, она потом превратилась в арктическую стартап-экспедицию, когда мы уже начали фокусироваться. Вот. И мы решили, что мы будем фокусироваться на Дальневосточном федеральном округе и на арктических субъектах Российской Федерации. Вот. И мы как решили? То, что уже наш фокус был не просто вот IT, там, да, а креативной индустрии в целом.
И мы, соответственно, вместе с Корпорацией развития Дальнего Востока определили ключевые направления в творческих индустриях, ну и, собственно, проводили конкурсы с призовыми фондами, вот, и, опять же, участвовали все вот субъекты ДФО и Арктики российской. Вот. Ну и сейчас, как бы, мы, накопив этот опыт, уже планируем масштабировать, на самом деле, это на другие страны этот опыт. Потому что мы уже видим, что мы можем, есть конкретные бизнесы, уже не просто вот ранней стадии развития, да, а конкретные решения, которые мы можем продавать, ну, в том числе в страны БРИКС. Вот. То есть уже известно, в какую страну, ну, условно говоря, пока можно неизвестно, первым об взять? этом, я думаю, будет более, так скажем, детально озвучено на пленарной сессии, да, но вот некая такая вот, скажем, Затравка. как это, трейлер, так скажем, Крючок от той самой удочки, тизер про это которую вы называется в кино, говорите. да. Да. Вот. В общем так, поэтому все инициативы, которые у нас в рамках нашего форума будут как инициированы, либо уже, как бы, так скажем, дополнены чем-то, каким-то содержанием, да, они все будут реализованы. То есть наш форум — это, по сути, некое, мы определим наши стратегические направления на 5-10 лет вперед. Вот, и будем ждать, конечно, наш следующий форум. Ну что ж, я уверен, что и этот форум, и последующие пройдут более чем продуктивно. Василий Васильевич, нас впереди ждет интересные 2 дня. Спасибо, что пришли к нам в студию. Да, спасибо, Петр. Это было актуальное интервью. До встречи.